общеобразовательной школы имени Магрифа Рахимовой, ученица 3-го класса Нурланова Аделя, Степан Кадашенков «Ветер войны». Как было много тех героев, чьи неизвестны имена. Навеки их взяла с собой свой край, неведомый война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки минных лет. Прикрой меня, прикрой у Коля, и вспыхнет вдруг ракета свет. А Коля в этом тихом поле бежит и встанет никогда. Лишь горький ветер напомнит нам эти страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придет могила той войны. Но это не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе. Осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена.